Костер колышки. Довольно интересен, когда нужно по-быстрому вскипятить воды. 3 варианта изготовления, важные моменты и особенности. Погнали. Небольшая ремарка в начале насчет названия. На истину не претендую, назвал как вижу. Официального наименования не нашел, как, впрочем, и описание, когда основные виды костров перечисляются, что довольно странно. Видел название пикуль на канале в лесу, но к чему это не понял и в других источниках подтверждения не обнаружил. Канал, кстати, хороший, жаль, что заморозился. Ну а колышки название кажется более понятное и говорящее. Итак, вариант номер раз. Забиваем 3 колышка, не обязательно прямые и не заморачиваясь с выравниванием, так как котелок будет стоять между них. 3 колышков минимально достаточно, конструкция пока не прогорит весьма надежно. Делается такой костер быстро и несложно. Особенно актуально в местах, где с лесом напряженка, например, на берегу реки какой-нибудь, когда вокруг только кустарник. Вариант номер 2. Все так же забиваем минимально возможные 3 колышка, но вот тут уже воображаемую поверхность выравниваем, так как котелок устанавливается не меж, а на колышки. Конструкция не хуже первой, на мой взгляд. Предпочтительный этот вариант, когда котелок большой или широкий. Посудина большего размера устойчивее на колышках будет. В небольшом котелке меж колышков пол-литра воды закипит минут за 10. Этот же объем воды в большом котле на колышках дойдет до кипения чуть позже. Все же в первом варианте у пламени больше шансов охватить котелок, да и площадь нагрева меньше. Однако, вариант с котлом на колышках выигрывает, когда нужно вскипятить больше воды, пусть и за больше времени. Подходим тут к важному моменту. Колышки предпочтительные по возможности из сырого дерева. Губить понапрасну природу не будем, почти всегда можно найти критично поврежденные, хоть и пока зеленые деревья. Или что-то типа ивника, например, который используют для плетения корзин, там с умом проредить только на пользу будет. Так вот, у меня такие зеленые колышки были близки к прогоранию минут через 15. Держим в уме, когда много воды вскипятить хотим. Или если долго стоит, хоть и малый котелок, да все не закипает. На всякий случай покажу, я на колышке использовал вот это малое зеленое дерево, которое упало из-за того, что большое, когда заваливалось, его за собой потянуло. И переходим к варианту номер 3, когда колышков много. Не плотной стеной их забиваем, оставляем зазоры для подкидывания хвороста. Тем не менее, весьма четкий цилиндр вырисовывается. Если древесина есть в достатке, то что 3 колышка сделать забить, что 6-8 не сильно сложнее. А у такой конструкции уже появляются 2 весомых преимущества. Первое – это то, что огонь в отгороженном участке пламя интенсивнее за счет образующейся какой-никакой вертикальной тяги. И второе, что мне кажется гораздо более важно, появляется дополнительная надежность. Здесь уже можно расслабиться. Одновременно все не прогорит. Спокойно ждем закипания воды. Если 1, 2, 3 колышки сгорели, упали, страховка все равно остается есть. Котелок стоит. Пожалуй, пора подводить итоги. Костерок интересный, такому всегда применение найдется. Хоть на бездробном берегу, хоть в лесу, когда нет желания с масштабными конструкциями заморачиваться. На этом все. До скорого.